Значит, что нам сделать? Надо, чтобы ты поделал вот это упражнение. То есть вниз просто аккорд D, вверх мизинец, вниз мизинец убран, и вверх убираешь средний палец. Начинаешь медленно, синхронизированно, очень важно, чтобы правая с левой рукой был. И попробуй под разные темпы метронома, чтобы на каждом темпе, чтобы немножечко задержаться. Вот, чтобы все это было отточено, тогда пальцы не будут тебя тормозить и напрягать, всю тебя сковывать, понимаешь? Вот. И вот надо это еще поделать, вот такие вот вещи. Поэтому еще остаемся вот дочищать немножечко. Так, это спасибо тебе скажут потом за это руки. Ты сейчас вроде это побегаешь, после этого вот эта тема будет получаться. Вот эти вещи, когда будешь играть, то есть руки тебе, если ты сейчас потратишь время, это не просто опять над той же песней, а это над элементом, который в дальнейшем будет использоваться. Поэтому они тебе еще отблагодарят твои руки, когда у тебя будет, вдруг это все получится потом гораздо легче, чем если мы сейчас пропустим эту тему.